Наказание для женственных мужчин было настолько жестоким, что даже другие заключенные отворачивались, не желая быть свидетелями его жестокости. Согласно безумной идеологии Гитлера, быть геем не было преступлением. Это была смертная метка, клеймо для уничтожения. Нацисты не просто совершали облавы в барах, они охотились за телами и уничтожали всех, кто был в их списках. Нацистское видение мужественности было не просто строгим, оно жестоко насаждалось. Их идеальный арийский воин не оставлял места для чего-либо, считавшегося мягким или женственным. Он был высоким с точенным подбородком, широкими плечами и мускулистым телом, с острыми чертами лица, светлыми коротко остриженными волосами и голубыми глазами, которые отражали предполагаемую расовую чистоту. Пропагандистские плакаты показывали суровых солдат, в то время как радиопередачи высмеивали мужчин, которые не соответствовали этому образцу. Но дело было не только в образе. Режим связывал гомосексуальность с расовой нечистотой, утверждая, что она ослабляет рождаемость в Германии и военную мощь. Правовое оружие, которое они использовали, не было новым. Параграф 175, закон, криминализирующий противоестественную непристойность между мужчинами, датировался 1871 годом. До нацистов он редко применялся. Это изменилось в 1935 году. Режим переписал закон, включив в него любое поведение, которое они считали гомосексуальным. Взгляд, письмо, даже танец вместе. Не требовалось доказательств физического контакта. Просто обвинение могло отправить вас в тюрьму. Полицейские файлы из Берлина показывают, как быстро все эскалировало. Офицеры составляли розовые списки, отслеживая тысячи подозреваемых геев. Соседи доносили на соседей. Посетителей баров арестовывали просто за то, что они сидели близко к другому мужчине. Одна судебная запись описывает официанта, приговоренного к 6 месяцам, за то, что он сделал комплимент галстуку клиента. К 1936 году специальные подразделения гестапо проводили облавы. В известных местах встреч от парков до общественных бань. Нацисты не останавливались на арестах. Они хотели имена. Отчеты допросов показывают, что заключенных принуждали опознавать других под пытками. В Гамбурге полиция использовала адресные книги, изъятые во время облав, для построения сетей подозреваемых. Некоторые мужчины предавали друзей, лишь бы остановить избиение. К 1938 году у гестапо был специальный отдел. Секция 4Б4, сосредоточенный исключительно на отслеживании гомосексуалистов. Что ужасает, так это то, насколько систематичным это стало. Врачи осматривали заключенных на предмет признаков гомосексуальности, измеряя бедра и документируя речевые паттерны. Психиатры свидетельствовали в суде о дегенеративном поведении. Даже после отбывания тюремных сроков мужчины не были свободны. Многих арестовывали повторно и отправляли в лагеря под приказами защитного содержания. Правовая черная дыра без суда. Но вот что часто упускается из виду. Нацисты не изобрели эту нетерпимость. Они эксплуатировали предрассудки, которые уже существовали. В Веймарской Германии процветали гей-сообщества, но консервативные группы долго настаивали на более жестких законах. Нацисты просто довели эти предрассудки до их крайнего заключения. Когда они расширили параграф 175, большая часть общественности поддержала это. Церкви аплодировали. Газеты публиковали сенсационные истории об очистке от порока. К 1939 году более 90 тысяч мужчин были зарегистрированы в полицейских файлах. Некоторые пытались спрятаться, женясь на женщинах, избегая старых друзей. Но система была разработана так, чтобы сделать побег почти невозможным. Если вас пометили, это следовало за вами. И как только началась война, охота усилилась. То, что произошло дальше, было не просто заключением, это было уничтожение. В лагерях розовый треугольник делал больше, чем просто помечал заключенного. Он рисовал мишень на их спине. У каждой группы был свой значок. Евреи носили желтые звезды, политические заключенные красные треугольники, но розовый треугольник отмечал мужчин как абсолютно низших. Охранники обращались с ними хуже, чем с ворами, хуже, чем с убийцами. Другие заключенные тоже избегали их, боясь, что помощь розовому треугольнику приведет к наказанию. Выжившие описывали, как охранники выбирали их для самого тяжелого труда, например, таскания каменных блоков в Бухенвальде, пока их руки не кровоточили. Некоторых принуждали к проституции для выживания, называя их лагерными женами. Охранники, которые контролировали их. Один мужчина помнил, как видел, как офицеры СС выбирали самых женственно выглядящих заключенных, а затем ухмылялись, передавая их бандам других заключенных для нападения. Система поощряла эту жестокость.
Это было не случайно, это была политика. Медицинские записи из Бухенвальда показывают, что врачи имплантировали тестостероновые таблетки в гей-заключенных, пытаясь вылечить их. Большинство умирало от инфекции в течение недель. В Заксенхаузене они испытывали экспериментальные препараты на заключенных с розовыми треугольниками в первую очередь. Опиаты, стимуляторы – все опасное. Некоторых мужчин жгли фосфором, чтобы посмотреть, как заживают их раны. Никто не давал согласия, никого не спрашивали. Начиная с 1942 года, комендантам лагерей было официально разрешено приказывать кастрации. Многие мужчины истекли кровью прямо на операционных столах, потому что врачи не утруждались правильными процедурами. Цифры говорят жестокую правду. Менее 4 из 10 заключенных с розовыми треугольниками выжили в лагерях, худшие шансы среди всех неиудейских групп. В некоторых лагерях были специальные бараки только для геев, где они получали половину рациона других заключенных. Йозеф Кахат, австрийский выживший, писал о том, как наблюдал, как мужчины в его блоке медленно голодали, пока охранники смеялись. Они не просто убивали их, они сначала пытали их. Но даже здесь, в этом организованном аду, происходило сопротивление. Некоторые мужчины саботировали рабочие наряды, ломая инструменты или путая поставки. Другие запоминали имена и преступления друг друга, полные решимости свидетельствовать позже. Несколько охранников тайно помогали. Один в Равенсбрюке подсовывал дополнительный хлеб заключенным с розовыми треугольниками, хотя рисковал казнью, если его поймают. Самый темный поворот пришел после освобождения. В то время как другие выжившие получали помощь, многих заключенных с розовыми треугольниками отправляли прямо в обычные немецкие тюрьмы. Параграф 175 все еще был законом. Некоторых заставляли отбывать свои первоначальные приговоры. Другие обнаружили, что их осуждения нацистской эпохи теперь лишали их работы или жилья. Их страдания не закончились, когда пали лагеря, потому что мир отказывался видеть в них жертв вообще. Один выживший позже сказал, что треугольник оставил шрамы, которые никто не мог видеть. Даже десятилетия спустя он просыпался, царапая свою грудь, где был значок. Ткань давно исчезла, метка осталась. Гатбек жил под 2 смертными приговорами. Еврей по рождению, гей по природе. Он был всем, что нацисты стремились уничтожить. Тем не менее, вместо бегства из Берлина, когда у него была возможность, 19-летний присоединился к подпольной сети, помогая другим бежать. Это было не просто сопротивление, это был акт неповиновения от кого-то, кого общество пыталось стереть дважды. Большинство скрывающихся сетей избегали гей-евреев, боясь их двойной уязвимости, но Бек превратил свою маргинализацию в преимущество. Как гей-мужчина, он перемещался по теням Берлина с натренированной легкостью. Он знал, в каких кафе были черные выходы, каких чиновников можно было подкупить сигаретами вместо денег. Его мемуары описывают использование гей-баров как пунктов передачи сообщений места, которые гестапо отслеживало. Но где молодой человек, обменивающийся шепотом, не вызывал тревоги. В то время как другие борцы сопротивления могли выделяться, Бек усовершенствовал искусство быть незамеченным. Затем пришел день, когда он рискнул всем. В январе 1943 года его любовник Манфред Лоен получил приказ явиться для депортации. Бек не колебался. Он украл форму Гитлерюгенда, прошел прямо в сборный центр и потребовал освобождения Лоена для рабочего наряда. Охранники передали его без вопросов. Свидетельство того, как власть не подвергалась сомнению в нацистской Германии. 2 мужчин вышли вместе в морозную берлинскую ночь, хотя Лоен позже был снова схвачен и убит в Освенциме. То, что делает историю Бека замечательной, это не только попытка спасения. Это то, как он выжил следующие 2 года в городе, охотившемся на таких, как он. Он менял безопасные дома еженедельно, иногда спал в разбомбленных зданиях. Он подделывал документы не только для себя, но и для десятков других, научившись воспроизводить замысловатый готический шрифт нацистских документов. При допросе он флиртовал с офицерами, чтобы отвлечь их. Однажды, пойманный с поддельным удостоверением на контрольном пункте, он выкрутился, пошутив о попытке произвести впечатление на девушку. Охранник засмеялся и пропустил его. Освобождение в 1945 году не принесло победного круга. В то время как другие выжившие в Холокосте рассказывали свои истории, Бек молчал о том, что он гей. Западная Германия все еще применяла параграф 175, арестовывая мужчин за гомосексуальные акты. Когда он подавал заявление на репарации как еврейский выживший, чиновники спрашивали, почему он не был в лагере.
Они не могли понять, что гей-еврей мог избежать одного метода преследования, только чтобы столкнуться с другим. Потребовались десятилетия, чтобы Бек заговорил открыто. В 1990-е годы он начал давать интервью о том, что значило быть одновременно евреем и геем при нацистах. Историки были поражены. Почти не существовало рассказов мужчин, разделявших его двойную идентичность и выживших в Германии. Его свидетельство помогло оказать давление на правительство, чтобы, наконец, отменить параграф 175 в 1994 году, хотя для большинства жертв это пришло слишком поздно. Бек умер в 2012 году, пережив режим, который пытался его истребить. Но его история заставляет задать трудный вопрос. Сколько других похожих на него были стерты дважды? Сначала нацистами, потом молчанием истории. Розовые треугольники и желтые звезды рассказывали разные истории. Но для таких мужчин, как Гад Бек, они пересекались способами, которые мы только начинаем понимать. Эксперимент начался с бумажной работы. Формы, подписанные в Берлине, разрешали врачам делать вещи, которые были бы немыслимы где-либо еще. Это не было подпольной пыткой. Это происходило в стерильных медицинских кабинетах с таблицами и планшетами. Цель была простой – использовать науку для стирания гомосексуальности. В Бухенвальде доктор Карл Варнет проводил одни из худших экспериментов. Он разрезал мошонки заключенных и имплантировал искусственные гормональные железы. Убежденный, что это вылечит их, у большинства жертв развивались серьезные инфекции. Некоторые умирали с криками, когда их тела отвергали имплантаты. Рассекреченные документы показывают, что Генрих Гиммлер лично одобрил эти операции. Он писал записки, называя гомосексуальность чумой, которая нуждается в радикальном лечении. Другие лагеря пробовали разные методы. В Заксенхаузене врачи вводили заключенным тестостерон, смешанный с неизвестными химикатами. Выжившие описывали ощущение, будто их кожа горела. Некоторые теряли контроль над мышцами и падали. Один рассказ упоминает заключенного, которому наносили электрические удары в гениталии, пока врачи записывали его реакции. Они называли это исследованием. Начиная с 1942 года, комендантам лагерей было официально разрешено приказывать кастрации. Операции часто проводились без анестезии. Врачи-заключенные, еврейские хирурги, вынужденные работать под угрозой, позже вспоминали мужчин, теряющих сознание от боли. Некоторые истекали кровью на операционных столах. Других отправляли обратно в бараки, все еще истекающих кровью, оставленных лечиться или умирать без ухода. Жестокость имела цель. Лагерные записи показывают, что врачи СС верили, что геи биологически сломлены. Один отчет описывает измерение черт лица заключенных, утверждая, что женственные линии подбородка доказывали их отклонение. Другой детализирует принудительные анальные осмотры для подтверждения гомосексуальности. Это были неизолированные акты. Каждая процедура тщательно документировалась и отправлялась в Берлин для рассмотрения. Охранники превратили медицинское насилие в спорт. Выжившие сообщали о принуждении стоять голыми часами, пока врачи тыкали в их тела и смеялись. Некоторым мужчинам давали экспериментальные препараты, такие как первитин и метамфетамин, чтобы посмотреть, как долго они могут работать без сна. Другим наносили фосфорные ожоги для проверки скорости заживления. Бывший заключенный из Заксенхаузена помнил, как наблюдал, как мужчины падают от передозировок, пока медсестры делали записи. Возможно, самая леденящая деталь: врачи не понесли никаких последствий. После войны Варнет бежал в Аргентину и практиковал медицину годами. Ни один врач не был привлечен к суду специально за эксперименты над гей-заключенными. Многие продолжили свои карьеры, их дела были засекречены правительствами, которые все еще считали гомосексуальность преступлением. Записи, которые выжили, рассказывают свою собственную историю. Температурные таблицы показывают мужчин, умирающих от инфекций без лечения. Отчеты вскрытий перечисляют причины смерти, как осложнения без деталей. Письма между лагерными врачами жалуются на необходимость скрывать доказательства до прибытия союзных инспекторов. То, что редко обсуждается, это то, как долго эти идеи сохранялись. Даже после 1945 года некоторые психологи все еще продвигали гормональное лечение гомосексуальности. Военные госпитали в 1950-е годы использовали похожие препараты на солдатах. Нацисты не изобрели эту псевдонауку, они просто довели ее до самой ужасной крайности. Рассказ одного выжившего описывает пробуждение после эксперимента и обнаружение своей груди, выбритой и покрытой электродами. Врач сказал ему, что они корректируют его импульсы.
Годы спустя у него все еще были кошмары о запахе горящей плоти. Тот же мужчина был арестован снова в 1960-е годы под параграфом 175. Методы изменились, но преследования нет. Собственные слова Гиммлера резюмируют это. В речи 1937 года он сказал, что геи должны быть исключены из генофонда. Лагеря были лишь одним методом, эксперименты были другим. Вместе они формировали систему, предназначенную для стирания целой группы людей. Сначала их идентичности, затем их жизни. Тот факт, что так мало врачей было наказано, доказывает, как мало мир заботился об их страданиях. Если эта история нова для вас, или если вы считаете, что больше людей должно ее услышать, пожалуйста, найдите время поставить лайк этому видео, подписаться и включить колокольчик уведомлений. Такие истории были погребены десятилетиями. Ваша поддержка помогает вернуть их на свет. Когда солдаты союзников открыли ворота лагерей в 1945 году, мужчины с розовыми треугольниками не вышли на свободу. Многих перевели прямо в обычные тюрьмы для отбывания приговоров по параграфу 175, в то время как еврейские выжившие получали еду и медицинскую помощь от организаций помощи, геев часто отворачивали. Некоторых даже арестовывали снова местной полицией в течение дней после освобождения. Их криминальные записи нацистской эпохи все еще действовали под послевоенным немецким правом. Западная Германия сохранила параграф 175 в книгах неизменным до 1969 года. Это означало, что мужчина, выживший в Бухенвальде, мог быть арестован за держание за руки с другим мужчиной в Берлине 1950-х годов. Официальные записи показывают, что между 1945 и 1969 годами более 50 тысяч мужчин были осуждены под тем же законом, который отправил их в концентрационные лагеря. Один выживший описывал отказ в лицензии пекаря в 1956 году из-за его военного осуждения за гомосексуальность. Репарации систематически отказывались. Заявления от выживших отклонялись с формальными письмами, утверждающими, что их заключение было оправданным. Правительственные файлы раскрывают чиновников, утверждающих, что поскольку гомосексуальность все еще была незаконной, эти мужчины не были истинными жертвами. В то время как еврейские выжившие получали ежемесячные пенсии, выжившие с розовыми треугольниками не получали ничего, даже не возмещение украденного имущества. Записка 1957 года из Министерства финансов Западной Германии прямо заявляла, что гомосексуалисты не квалифицируются для компенсации независимо от лагерных страданий. Мемориалы стирали их тоже. Когда Дахау стал мемориальным местом в 1965 году, первоначальные экспозиции упоминали политических заключенных, евреев и свидетелей Иеговы, но не геев. Посетители не знали бы, что розовые треугольники существовали. Выжившие, которые пытались говорить, были заставлены замолчать. В 1970 году человек по имени Курт фон Руфин представил свидетельство о своем лагерном опыте в архив Холокоста. Оно было возвращено с запиской, что его история не соответствует памятной сфере. Шантаж стал свирепствовать. Бывшие заключенные обнаружили, что их лагерные записи все еще были доступны полиции. Некоторых угрожали разоблачить, если они не заплатят взятки. Полицейский отчет 1962 года из Франкфурта документирует арест офицерами учителя после обнаружения его прошлого с розовым треугольником. Мужчина потерял работу и квартиру в течение недель. Первый мемориал, признающий гомосексуальных жертв, не появлялся до 1985 года. Небольшая табличка в Маутхаузене, установленная активистами, а не официальными лицами. Даже тогда вандалы разрушали ее неоднократно. Правительственная оппозиция отсрочила Берлинский национальный мемориал жертвам-гомосексуалистам до 2008 года. Когда он, наконец, открылся, официальные лица первоначально исключили лесбийский опыт из дизайна. Еще одно стирание, юридическое признание приходило болезненно медленно. Восточная Германия отменила параграф 175 в 1968 году, но Западная Германия сохранила модифицированную версию до 1994 года. Только в 2002 году Бундестаг отменил осуждение нацистской эры, без компенсации. Официальное помилование пришло только в 2017 году, когда осталось в живых лишь несколько выживших. Закон предоставил каждому символическую выплату в 3000 евро. К тому времени более 90% умерли без признания. Что выделяется в архивах, это документальный след отказа.
Петиция за петицией от выживших была отмечена как отклоненная с бюрократической холодностью. Одно письмо 1954 года от правительственного министра констатирует как само собой разумеющееся, что гомосексуальные акты остаются наказуемыми. Поэтому заявители не могут считаться жертвами. 70 лет юридических битв изменили это, но для большинства слишком поздно. Вопрос не только в том, почему признание заняло так долго, но почему сопротивление длилось десятилетиями. Даже после признания ужасов Холокоста Германия боролась с принятием того, что некоторые жертвы носили розовые треугольники. Их истории обнажают неудобную правду. Освобождение не закончило преследование, оно просто изменило формы, которые оно принимало. После окончания войны началось молчание, в то время как другие выжившие формировали группы поддержки и рассказывали свои истории. Многие мужчины с розовыми треугольниками продолжали скрываться. Некоторые сжигали свою лагерную форму немедленно, но обнаружили, что клеймо нельзя уничтожить так же легко. Ханс Шмидт, выживший из Дахау, позже писал, как он сменил города 3 раза после войны, не потому что боялся ареста, а потому что беспокоился, что соседи могут узнать его прошлое. Параграф 175 оставался законом десятилетиями, делая их травму чем-то, что нужно скрывать, а не делиться. Когда исследователи впервые искали свидетельства от гомосексуальных выживших в 1970-х годах, они натыкались на стены стыда и страха. Библиотека Винера по Холокосту в Лондоне хранит письма от мужчин, которые отказались от интервью, несмотря на предложение анонимности. Один написал: «Моя сестра не знает, почему я был в Бухенвальде. Архивисты отмечают, что ранняя наука о Холокосте часто полностью опускала гомосексуальных жертв, не по заговору, а потому что немногие выступали вперед. Даже когда кризис СПИДа сделал розовый треугольник символом протеста, многие пожилые выжившие все еще колебались». Один мужчина в Берлине говорил на пленку только в 2002 году, после того, как заставил своих племянниц поклясться молчать до его смерти. Дневники, обнаруженные десятилетиями позже, раскрыли психологический урон. Скрытый журнал Фридриха Пауля фон Грошима описывает сжигание своего розового треугольника в 1945 году, затем годы неспособности смотреть на розовый цвет. Он писал о панике при виде заключенных в фильмах, даже вымышленных. Дневник другого выжившего упоминает отказ встречаться с мужчинами после войны, не потому что он перестал быть геем, а потому что полиция все еще проверяла парки и бары на предмет нарушителей. Исторические записи показывают, что это не было паранойей. Полицейские журналы 1950-х годов из Гамбурга доказывают, что офицеры регулярно следили за известными местами встреч геев, арестовывая мужчин по тому же закону, который использовали нацисты. Мемориалы сталкивались с активным сопротивлением долго после войны, когда активисты возложили цветы на массовые могилы Бухенвальда в 1985 году с розовыми треугольниками. Они были удалены за ночь. Первая официальная мемориальная табличка для гомосексуальных жертв в Маутхаузене была разбита дважды, прежде чем официальные лица установили защитный корпус. Даже в 2008 году, когда Берлин открыл свой национальный мемориал, вандалы начертали гомофобские оскорбления на нем в течение недель. Записи видеонаблюдения показали молодых мужчин, пинающих структуру, где были перечислены имена лагерей. Полицейские отчеты рассматривали это как мелкие преступления против собственности, а не как продолжение исторического преследования. Устные истории, которые действительно появились, часто в последние годы выживших, изменили историческое понимание. Проект 1990-х годов, записывающий свидетельства, раскрыл образцы, которые нацистские записи не показывали. Как охранники заставляли гомосексуальных мужчин служить человеческой изоляцией в замерзающих бараках или назначали им тащить двери туалетов через лагерные улицы, высмеивая их походку. Один рассказ описывает заключенного, который выжил, запомнив оперу. Его пение развлекало охранников достаточно, чтобы получить дополнительные пайки. Эти детали выжили, потому что исследователь отследил его в 1997 году после нахождения его имени, нацарапанного в журнале экспериментов лагерного врача. Сегодняшний возвращенный розовый треугольник символизирует неповиновение, но трансформация заняла поколение. ЛГБТ-активисты приняли его в 1970-х годах, частично потому, что так мало знали его происхождение. Молодые активисты часто не понимали до 1990-х годов, что некоторые пожилые гомосексуальные мужчины вздрагивали при виде символа. Исторические маркеры, упоминающие гомосексуальных жертв, теперь существуют в Освенциме и Дахау,
но они появились десятилетиями после других мемориалов. Временная линия говорит многое. Музей Бухенвальда добавил материалы розового треугольника в 2002 году, несмотря на хранение документов с 1945 года. Но то, что остается, это не только история, но и дыры в ней. Мы знаем, сколько мужчин было официально арестовано по параграфу 175. Около 100 тысяч, но нисколько было неофициально уничтожено без суда. Лагерные записи перечисляют смерти, но часто скрывают причины. Семейные архивы иногда сохраняют фотографии мужчин, не объясняя, почему они исчезли. Историки оценивают, что, по крайней мере, 5000 гомосексуальных выживших Холокоста жили до 1980-х годов, однако едва 300 когда-либо давали интервью. Их молчание формировало память так же, как их слова когда-либо могли. Возможно, самой глубокой раной было время. Когда Германия наконец помиловала осуждение нацистской эры в 2017 году, только 9 известных гомосексуальных выживших оставались в живых, чтобы услышать это. Извинение пришло на 72 года, слишком поздно для большинства. Но на чердаках и в архивах остатки сохраняются. Письма между любовниками, которые не выжили, дневники, зарытые в садах, кусочки розовой ткани, спрятанные за рамками для фотографий. Эти фрагменты спрашивают нас, почему некоторым жертвам пришлось так долго ждать, чтобы их оплакали. Нацисты пытались стереть этих мужчин дважды. Сначала через насилие лагерей и экспериментов, затем через десятилетия молчания. Более 100 тысяч арестов, 53 тысячи осуждений, тысячи мертвых. Однако послевоенная Германия продолжала рассматривать их как преступников. Это молчание имело последствия. Когда Рихард фон Вицка наконец противостоял нацистским преступлениям в 1985 году, потребовались еще 32 года, чтобы помиловать последних выживших. Их истории важны не только как история, но и как предупреждение. Те же законы, которые отправили мужчин в лагеря, оставались действительными до 1994 года. Неотмеченные могилы все еще содержат мужчин, чьи семьи никогда не знали, почему они исчезли. Урок не только о прошлом, это о том, кого мы выбираем помнить сегодня. Теперь мы хотим услышать от вас. Почему, по вашему мнению, миру потребовалось так много времени, чтобы признать этих жертв? Поделитесь своими мыслями в комментариях, потому что память начинается с разговора.